Ford Пирожок. Как поменять полуось. Переднюю правую. Беда у этого автомобиля. Когда едешь, отпускаешь, нажимаешь на газ, машина начинает дергаться. И впереди с правой стороны щелчок. То есть наружная граната у нас целая. На вывороте, когда поворачиваем руль и едем, у нас ничего не хрустит. А есть люфт во внутренней полуоси. Так вот у нас она стоит. Чтобы ее снять, нам нужно снять колесо, открутить ступичную гайку, которая держит у нас полуось. Гайка у нас на 32. Вот. Обычная шестигранная гайка. Головкой на 32 она у нас откручивается. После этого нам нужно открутить вот такую скобу. Вот такую скобу нам нужно открутить, которая держит подвесной подшипник. Правая полуось у нас длинная. Открутить амортизатор. Болт, головка на 15. Сбить поворотный кулак вниз. Вытащить амортизатор. И после этого мы сможем вот таким вот образом вывести нашу полуось. После того, как мы выведем полуось, нам нужно взять баночку чистенькую, подставить вот здесь, так как будет вытекать у нас маслечко из коробки, чтобы эта маслечко потом назад в коробочку и залить. Поставим мы новую полуось СКФ. Сейчас эту снимем, старую снимем, приложим, сравним, а потом будем доставать из упаковки. На случай вдруг, если не подойдет, чтобы можно было поменять. Вот наша старая и новая полуось. Новая полуось СКФ. Вот ее номер. С новой гаечкой идет. В красивой упаковочке картонной. Вот так у нас выглядит то, что мы поснимали здесь. Вот так кулак стоит. Вот так стоит у нас кулак. То есть вот так мы выводим нашу полуось. Все, берем теперь новую и ставим. Устанавливаем свое родное место. Вот так вот. И наша новая полуось стоит на своих местах. Дальше в обратной последовательности мы все затягиваем, возвращаем на место амортизатор, закручиваем ступицу, прикручиваем ступичную гайку к полуоси, прикручиваем скобу, возвращаем масло в коробку. И все готово. Всем спасибо, кому понравилось, ставьте лайк. Пока-пока.